Зачем вы сюда приехали? Здесь очень опасно. Здесь очень Вас опасно. едят. Испытания. Очень дорого. В мире есть и другие места. Что вы здесь делаете? Вы здесь делаете? Вы выбрали не тот остров. Вы выбрали не тот остров. Вы видите Палау? Вот и мы нет. Такое ощущение, что этого острова нет на карте. Чтобы его увидеть, нужно активировать максимальное приближение. Самый край земного диска, дрейфующий на ленивых волнах Тихого океана. Место, где время замедляет свой бег, а кристально чистые лагуны скрывают под собой целые вселенные морской жизни. Загадочные скалистые острова и древняя культура местных народов, чья история неразрывно связана с этой нетронутой землей. А здесь не так уж и опасно, как кажется на первый взгляд. Добро пожаловать на Палау, живописнейший архипелаг, расположенный в самом сердце Тихого океана. Сюда добираются немногие, но мы это сделали и готовы вам показать всю красоту этого места. Если ты вообще из деревни, грубо говоря, в ней жил 20 лет и в первый раз оказался здесь, ты будешь... Коротко о погоде на этих райских островах. Слышите? Слышите, да? Картон. Я тут смотрел как-то новости, когда расплющил вот этот батискаф. Не-не, я в этом не участвую. Яйцами тухлыми пахнет. Даже страшновато немного. О! На этом острове прекрасно абсолютно все. А Палау это вообще где? Республика Палау расположена в Филиппинском море Тихого океана, примерно в 1000 километрах восточнее Филиппин и примерно в 2000 километрах южнее Японии, в регионе Микронезии. Палау – это государство, которое имеет специальные отношения с США. США несут ответственность за его оборону и безопасность, а также предоставляют Палау экономическую помощь, а граждане Палау имеют право свободно жить, работать и учиться в Америке, хотя они не являются ее гражданами. Поэтому здесь нет собственной валюты и все пользуются долларами. В состав Республики Палау входит больше 260 островов, и только 11 из них заселены. Мы же находимся на одном из самых крупнейших островов, называется он Бальбе-да-Об. И на этом острове находится самый крупный город, называется Корор. Именно сюда мы и прилетели. Кстати, виза для граждан России не нужна на 30 дней, а вместо штампа мы получили клятву об уважении к окружающей среде, которую подписали прямо на границе. Корор – небольшой городок. Здесь всего одна главная улица, вдоль нее расположены отели, несколько ресторанчиков и сувенирных магазинов, отражающих местный колорит. Есть несколько музеев, и, несмотря на свои скромные размеры, городок обладает особым шармом. Здесь легко забыть о суете большого мира, растворившись в неспешном ритме жизни у океана. Палау находится под юрисдикцией Соединенных Штатов Америки, и здесь тоже штаты. Их 16 штук, и ребята так заморочились, что для каждого штата сделали уникальный дизайн номерных знаков. На этих номерах обычно указывается название штата, а также часто присутствуют характерные символы или изображения, отражающие местную культуру и природу. Задание для туристов – собрать всю коллекцию на фотоохоте. Интересная система здесь дорог. Посмотрите, то есть это двойная сплошная желтая полоса, и там тоже двойная сплошная желтая полоса. Всего 3 полосы для движения, но заметьте, что по центру никто не едет, потому что эта полоса используется для поворотов. То есть если машине нужно куда-то повернуть, она туда съезжает. То есть здесь нету пунктирных линий, здесь везде сплошные полосы, просто такое правило.
Она всегда свободная, но если нужно повернуть, ты на нее съезжаешь. Мы сначала ехали, вот когда машину взяли, едем, нам нужно съехать, везде сплошные полосы, мы не понимаем, уехали на 2 километра, там развернулись, а оказывается, можно в любом месте просто взять и на нее съехать. В глаза бросается обилие зелени. Сразу понятно, что ты в тропиках. Повсюду растут пальмы. Еще не спелые бананы и большие желтые кокосы гроздями свисают прямо над головой. В воздухе чувствуется легкий запах цветов и спелых фруктов. Все вокруг живое, яркое и насыщенное. Кажется, что остров собрал все оттенки зеленого цвета. А много зелени здесь неспроста. Она еще гигантских размеров, а все потому, что здесь очень влажно. Только посмотрите на мое лицо, это капец, я весь насквозь мокрый, поэтому платочек не помешает. Вот так вот вытираемся. Хочется купаться. Республика Палау известна прежде всего своим удивительным подводным миром. В 1995 году ее прибрежные воды были объявлены подводным чудом света. Здесь обитает более 1500 видов тропических рыб, 700 видов кораллов, а также 130 редких видов акул, находящихся под угрозой исчезновения. Благодаря такому разнообразию морской жизни Палау считается одним из лучших мест для дайвинга в мире, а чистейшая вода и богатая экосистема делают это место настоящим раем для любителей подводных приключений. А чтобы увидеть всю эту красоту, мы приехали на пирс и загружаемся на потрясающую скоростную лодку. И заметьте, здесь как расположены кресла. Не как когда мы были на Филиппинах, там боком сидишь, очень удобно, а здесь как в маршруточке водной. Залезаем, занимаем места. Нам дали ласты, все это включено в стоимость. И здесь есть вот такой вот ящик. Очень удобно, вещи не промокнут, положил, сел и готов к приключениям. Вот это я понимаю. Это вам не Филиппины, так как хочется сказать. Нам пока на этой лодке, знаете, 3 часа едешь. Здесь комфортно сидишь, просто летишь над водой в сторону кайфовых мест. Первое место называется Milky Way. Это место знаменито тем, что на дне находится глина, которую прямо сейчас наш гид будет доставать, и мы будем ей мазаться. Глина образовалась много миллионов лет назад, вот такое здесь дно необычное, и поэтому вода имеет такой потрясающий цвет. Соответственно, вонючая. Яйцами тухлыми пахнет. Короче, берешь глину, смотрите, она как пластилин. И мажешься. О, какая нежная глина. Обалдеть. Вообще, такая приятная, ты знаешь? Видимо, сейчас будет какой-то омолодительный эффект. Маска омоложения полностью нанесена на все участки тела. Осталось немножко постоять, и можно будет нырять. Чувствую, помолодел на 78 лет, кстати. Прям вот такие ощущения. Так вот почему называется Milky Way. Потому что от тебя Milky Way остается. Давайте оценим в комментариях, насколько помолодел человечек. После первого места уже полный восторг, и вот понимаешь, что ты не зря в такую даль перся. Это Палау, то есть мы на Филиппинах там были, да, наша такая, можно сказать, одна из самых крайних точек мира, Можно но сказать. это точно того стоит. Очень мало народу, чувствуется какой-то эксклюзив, спокойствие, такие природные места нетронутые, очень красиво. Правда, все в 3 раза дороже, если сравнивать с Филиппинами.
где мы находимся на карте, это мозг отказывается воспринимать это всерьез, что мы сюда все-таки добрались. И сейчас у нас будет фантастический снорклинг где-то посреди Тихого океана. Набор для снорклинга стандартный. Это у нас ласты, носочки обязательно. Лайкра, маска, камера. Виталик идет смотреть подводный мир на Палау. Говорят, там внутри как будто бы как в аквариуме. Только погрузился, и сразу перед глазами мелькает акула, а вокруг коралловые рифы самых разных форм и цветов. Повсюду снуют яркие тропические рыбки, а среди актиний прячется маленькая рыбка-клоун. Та самая, которую многие знают как Немо из мультфильма. Но это всего лишь начало. Палау – настоящий рай для дайверов, и большинство туристов прилетают сюда именно ради подводных погружений. Сложно представить, какая красота ждет нас дальше. И вот, пока мы двигаемся вперед, еще 2 акулы неспешно проплывают всего в 5 метрах, напоминая, что здесь, в глубинах, ты всего лишь гость в их удивительном мире. Много снорклингов было уже в нашей жизни, но это тоже прикольный. Мне Один из понравилось, самых лучших. мне понравилось, что вода чистая, Очень много чего рыбок, не было на Филиппинах. разнообразие рыб, реально как в аквариуме. Я, знаете, только вот с лодки спрыгнула, голову опускаю, черепаха. Виталий, к сожалению, уже уплыл, не Я успел зато её акулу снять. снял. Там акул просто штук 5 видели. Очень красиво, кораллы, рыбки. И вот эта вот стена вниз резко обрывается. Очень круто понырять. Риповые стены. Вообще классно. Очень Если любите понравилось. нырять, вам понравилось. Подводный мир отнимает очень много энергии и сил, чтобы вот посмотреть все эти рыбки, кораллы, увидеть акул, черепах. И поэтому сейчас самое время подкрепиться, и нас высадили вот на таком вот райском острове. Причем здесь мы одни совершенно. Одна наша лодочка. Идем по пирсу, и там сейчас ребята будут готовить нам обед. Название острова, и, как видите, снизу гигантские ракушки. Называется такая ракушка Тридакна. Они водятся вот здесь, ну вообще не во всем мире можно их увидеть, ребята. Это одно из мест, куда стоит прилететь, чтобы увидеть эти раковины. Я надеюсь, что мы еще сами их увидим прямо под водой живыми. А сейчас время пообедать. Многие будут сравнивать Палау с Мальдивами, Кубой, Доминиканой и даже с Бора-Бора. Ведь здесь тоже есть бирюзовая вода, тропические острова и белоснежные пляжи. Но у Палау есть одно огромное отличие. Здесь кристально чистая вода простирается на многие километры, создавая ощущение бескрайнего подводного пляжа. Глубина местами всего метр, и ты можешь идти вперед, прямо по воде, все дальше и дальше, к самому горизонту. Кажется, будто нет ни конца, ни края, только ты и теплая бирюзовая гладь. Вы, наверное, заметили, что во время съемок, когда мы на катере едем, очень много таких, получается, белых участков. И эти участки достаточно масштабные. И, по сути, это вот так вот, ребят, все смотрится, посмотрите. Везде, и можно далеко-далеко вокруг островов, и даже не вокруг островов, а, в принципе, там на горизонте вот такие отмели, тебе вот по щиколоточку, и ты можешь вот так ходить, как будто бы на какой-то другой планете находишься. Это Палау. Обед потрясающий. Есть чем сравнить просто. Помню эти поездки по Филиппинам. А здесь, ребята, и мисо-суп, и говядина, и свинина, и даже есть рыбка. Смотрите, такая вот флешечка. Берешь сколько хочешь и наслаждаешься. Видимо, только поймали, пока мы снорклили.
Кто с нами уже давно заметил, что в последние годы мы путешествуем по России больше, чем обычно. И уже здесь, на Палау, мы начали планировать летний маршрут по Алтаю. Там как раз актуально раннее бронирование на весну и лето. Цены ближе к сезону повышаются, поэтому уже сейчас нужно выбирать отели и квартиры. Так будет гораздо выгоднее и вариантов будет больше. В Яндекс.Путешествиях очень удобно пользоваться фильтрами. Нажимаем «Найти отель». Здесь вводим город, где будем жить, например, Горно-Алтайск, Республика Алтай. Также ищем даты, которые нам подходят, например, с 26 мая по 1 июня. Нажимаем «Дальше», вводим количество взрослых и количество детей. Нажимаем «Найти». Далее нам нужно выбрать подходящие для нас фильтры. Например, питание. Возьмем без питания. Также выберем удобство в отеле, Wi-Fi, чтобы был, и парковка. Можно поставить цену, например, за все дни до 200 тысяч. Сервис автоматически выдает нам только те отели, которые подходят под фильтры, которые мы обозначили. Смотрите, какой чудесный домик, нам он очень понравился. 60 тысяч будет стоить за 6 ночей. А еще можно написать в круглосуточную техподдержку прямо здесь в приложении в чате. Ну вот не зря каждый месяц Яндекс.Путешествиями пользуется более 20 миллионов человек. Если планируете поездку за границу, то можно оплатить жилье любой картой российского банка. Раньше будет лучше, поэтому планируйте свой отпуск уже сейчас вместе с Яндекс.Путешествиями. Бронируйте отели, либо же квартиры на майские праздники или на летние путешествия со скидкой до 20% по промокоду «Заранее своим ходом». Переходите по QR-коду на экране, либо же по ссылке в описании. Погода на Палау как капризная девочка. Только что светило солнце, и вот уже тучи закрывают небо, и начинается дождь. А иногда ливень может застать прямо посреди океана. О, ребят, нас настигла большая туча. Проливной дождь. Я, конечно, такой дождь еще не снорклила ни разу. Здесь, короче, акула, да, Да не акула, здесь снорклинг с ракушками. Я уже снорклю прямо сейчас. Зато под водой ни намека на дождь. Здесь всегда тихо и спокойно. Помните ракушки, которые мы только что рассматривали на берегу? Так вот, здесь на дне они живые и по-настоящему гигантские. Некоторые настолько огромные, что я мог бы полностью в нее поместиться, и там бы еще осталось место. Эти гигантские тридакны – редкое чудо природы, настоящее украшение подводного мира Палау. Их мягкие створки, покрытые цветными узорами, медленно раскрываются и закрываются, фильтруя воду. Но пальчики лучше к ним не совать. Они медленные, но сильные, и их мышцы способны надежно зажать все, что попадет внутрь. Невероятно увидеть это все своими глазами. Само собой, красивые пушистые кораллы с рыбками тоже здесь есть, они идут бонусом. Сердце бьется быстрее, адреналин зашкаливает, но в то же время внутри абсолютное восхищение. Следующая остановка – Шарк-Сити. Уже одно название говорит само за себя. Здесь акул много, очень много. Это место – настоящая столица акул в Палау, куда они приплывают в огромных количествах. Вокруг нас грациозно скользят акулы и с любопытством знакомятся с нами. Они абсолютно спокойные и уверенные в себе. Некоторые проплывают буквально перед носом, и это завораживает. Быть так близко к этим хищникам, которые, вопреки стереотипам, совсем не проявляют агрессии. Они просто хозяева этих вод, а мы гости, которым повезло увидеть этот невероятный подводный мир. Но не стоит терять бдительность. Если создать препятствие для хищника, он ответит сполна.
Смотрите, как миленько она улыбнулась в камеру, чуть не прокусив ее. Акулы любопытны, но это все же хищники. Быстрые и мощные. Главное не мешать им, сохранять спокойствие и наслаждаться зрелищем. Это одно из тех мест, которое невозможно забыть. После таких ярких впечатлений от подводного мира самое время исследовать Палау на суше. Остров здесь небольшой, но передвигаться пешком не всегда удобно, а такси – редкость. %90 жителей и туристов на Палау передвигаются на автомобиле. Мы тоже решили не отставать и взяли себе в аренду тачку. Не эту. Вот эту! Такая маленькая Toyota, $50 в день, включена также страховка на $500. И для того, чтобы объехать главный остров Палау, нам нужен всего один день, потому что в одну сторону до самого краешка острова всего лишь 60 километров. Дороги на Палау ровные, красивые и утопают в зелени. Ехать по ним одно удовольствие. 2 полосы, мало машин, никаких пробок. Обратите внимание, что машина праворульная. Да, в принципе, все автомобили здесь 90% праворульные, потому что привозят их в основном из Японии. И вот так вот Елизавета с правой стороны едет по правой полосе, по Палау. На Палау совсем немного достопримечательностей, но сегодня мы вам все их покажем, и вы сами сделаете вывод, какие посещать, какие нет. И первое такое знаковое место – это старейший дом Айрай-Баи. Это старейший дом мужских собраний в Палау. Ему более 100 лет. Он построен из дерева с соломенной крышей из кокосового волокна, украшен красочными пиктограммами с сюжетами легенд. Над дверными проемами домов Бай в Палау часто есть фигуры молодых женщин дилукай с широко расставленными ногами. Они символизируют плодородие и отгоняют злых духов. Дома для совещаний мужчин в древние времена были самым важным зданием в каждой деревне Палау. В домах нет разделительных стен и мебели. Управляющим старейшинам отведены места вдоль стен в соответствии с рангом и титулом. До сих пор дом является священным, и входить туда можно только имея специальное разрешение. Это наши исторические корни. Так говорят про дома Баи жители Палау. Поэтому дома для совещаний мужчин Бай изображены на гербе Палау и флаге Корора. Историки предполагают, что первые поселенцы прибыли на архипелаг в 25 веке до нашей эры из Индонезии. Для европейцев Палау стал известен с 1522 года, когда его открыла экспедиция Магеллана. А вот это место вообще непонятно к какому году относится. Это аллея каменных монолитов. Их здесь 37. Некоторые из них достигают нескольких метров в высоту. Самый большой камень весит 5 тонн. Туземные легенды гласят, что эту аллею построили боги или великаны. Некоторые эксперты считают, что монолиты были созданы в 100 году нашей эры. На многих из них высечены лица. Интригующим является тот факт, что камни не происходят из Палау, а значит, они были откуда-то и для чего-то импортированы. Кстати, ребят, напишите в комментариях ваши догадки. Здесь красивые пейзажи, и само место весьма таинственно и считается местом силы. Как вы уже знаете, прилетели мы на Палау в город Корор. Но столица находится не в Короре, как можно было подумать, а в городе, который называется Нгерулмут. И здесь всего лишь одно здание – это Капитолий.
Капитолий Палау – это дворец Национального конгресса, главный правительственный комплекс страны. Его архитектура напоминает Капитолий США, что делает его необычным для этих тропических островов. Комплекс занимает довольно большую территорию и выделяется среди окружающей природы своими величественными колоннами и куполом. Все это, конечно, очень интересно, но само здание понятно. Вроде бы бетон, но вся отделочная история, все красивые узоры. А ну-ка, звук послушаем. Слышите? Как будто картон или какая-то фанера. Внутри по-любому воздух. Просто сверху все покрасили краской, идентичной, как само здание. И получилось, как будто бы все из бетона. Своим ходом приехали проверять, из чего сделаны правительственные здания этого острова Палау. Ну давайте. Огромная колонна. Слышите, да? Картон. Пластмасса. Журнал The Wall Street Journal в 2013 году написал, что здание Капитолия, которое не подходит для местного климата, оно вообще ввергло Палау в долги и что оно начало плесневеть. Но, знаете, находясь здесь, мы видим огромное количество машин. Здесь готовится какое-то мероприятие, то есть здание функционирует. Также газончики, прекрасно все убрано, территория красивая, можно наслаждаться видами на океан. И в целом-то территория ухоженная, и как будто бы, может быть, кто-то вдохнул вторую жизнь в Капитолий. И вот мы с вами посмотрели уже добрую часть достопримечательностей Палау. Есть несколько заправок, причем бензин продается в галлонах. И 1 галлон стоит $6.30. Но самое популярное место на острове – это, конечно же, водопад. Называется он Нгард Мау. Мы запарковались, отдали по 10 баксов с человека за вход. И сейчас нам примерно полчаса вдоль реки идти к водопаду. Мы сразу же переоделись в купальники, надели на себя одежду, в которой будет удобно идти по лесу. И нужна хорошая обувь, которая не скользит. Дорога просто каша. На острове, ребят, каждый день почти идет дождь. Тропический такой климат. То солнце, то дождь. Вот последствия. Раньше до водопада можно было доехать на вагончике, который шел вот по этим рельсам. Но судя по состоянию этих рельс, вагончик уже давным-давно не ходит. Судя по этой дороге, нас потом ждет адский подъем наверх. А адский он потому, что на этом острове, ребята, такая влажность, которой мы никогда не встречали в мире. В первый раз столкнулись с такой влажностью. Лизон подтвердит, да? 100%. Если идешь, Ты все просто в трусы мокрый. капает, весь мокрый насквозь. Но это какие-то невероятные тропики. Наш путь пролегает через реку. Так красиво, очень живописно. И очень мало народу. И это нам так нравится. Ты ходишь, гуляешь по достопримечательностям практически в свободном полете один и наслаждаешься природой. Обувь, между прочим, должна еще быть и водонепроницаемая. Так что вот кроксы, шлепочки. Вот, видите, и не скользкая. А по дороге встречаются еще вот такие вот ванночки в виде капли кристальной. Ого! Уже купание началось, мы еще до водопада не дошли. Нормально. Классно идти прям в плавках, ребят. И водопад такой чувствуется полноводный будет, потому что дождь, наполнено все. Здорово. И таких ванночек по пути очень много. Вот раз, огромная. Есть вторая. Как красиво вообще, так зелено. Супер. Река сменилась вот такой вот тропинкой по лесу. А слева идет та самая дорожка железная, поросшая зеленью, вообще джунгли ее обволакивают, и скоро ее совсем не станет видно. Буквально последние шаги сквозь джунгли. И вот по такому подвесному мосту
И через мгновение мы с вами окажемся у водопада. Вау, шикарнейший водопад и никого. Вот это да. Самое кайфовое, что можно подойти прямо к водопаду, вот так вот встать и посмотрите, здесь нет ни единого человека, только я и Елизавета там стоит и за всем этим наблюдает. Максимально кайфовый и безопасный водопад, смотрите, какая красотища, обалдеть. Так еще можно вот туда прямо забежать, смотрите, бежишь, залетаешь прямо сюда под водопад, бам-бам-бам-бам. И посмотрите, здесь все водопадом орошается, тут зелень, вот здесь зелень. Получается такая своеобразная пещера. И прямо оттуда вылетает вода водопада. Бам! И солнечный свет. Такая стена водопадовская. Кайфово. Вообще кайф. После освежающего отдыха у водопада можно отправиться дальше и прикоснуться к истории Палау. Острова хранят следы событий Второй мировой войны, когда здесь проходили ожесточенные бои между японскими и американскими войсками. Одним из напоминаний о тех временах является разрушенный японский маяк, который лишь частично сохранился до наших дней. Раньше использовался как наблюдательный пункт, а сейчас он стал историческим памятником, с которого открывается потрясающий вид на океан и окружающие острова. Касательно жилья на Палау. Есть разные варианты. Вот первый, это такие частные домики. Залетаем и вам все показываем. 100 баксов, между прочим. Фишка в том, что этот домик не только лишь наш, потому что вот, пожалуйста, кухня, а вон там раз комната, два комната и третья наша. То есть тут можно все самостоятельно готовить, микроволновка есть, газовая плита, но живешь ты вот здесь с соседями. Между прочим, включена вода, и каждое утро вот сюда приносят завтрак. Тарам-пам-пам, это наша спальня. Даже есть свой собственный холодильник, помимо большого, который там в гостиной, большая мягкая кровать. Мягкие белоснежные полотенца с такой вот птичкой. Республика оф Палау. Гигантский телевизор. Ну и там гостиная и отличная душевая. Легким движением руки вот так вот делаешь. И шторки сами открываются. Там сейчас ребята окна моют, поэтому не мокрые. А так прекрасный вид на зелень Палау. А обратите внимание, даже здесь эти знаменитые раковины, которые мы с вами уже видели под водой. Единственное, непонятно, то есть у меня вот такой вот рост, это как я должен вот мыться, я же не понимаю, что это такое. То есть зубы мы вот так чистим. Вы понимаете, да? Видимо, по-другому никак. А вот, собственно, и туалет, ну и, как вы поняли, хорошее жилье за свои деньги. Побывать на Палау и не подайвить, это значит не побывать на Палау. Поэтому, ребяточки, мы рано утром проснулись, заранее, естественно, забронировали себе лодку и дайвинг. Ну и, собственно, прямо сейчас на весь день отправляемся погружаться. Снорклить — это одна история. Ты сверху там ныряешь максимум, там, 5 метров, да? А вот дайвинг, конечно, другое. У меня... Господи. Естественно, у меня есть сертификат PADI Open Water. Все, садимся, все снаряжение уже готово и отправляемся.
Уже по дороге на дайвинг сносит крышу от красоты. Вокруг живописные острова, разбросанные по бескрайней бирюзовой глади. Чистейшая прозрачная вода, через которую видны кораллы и песчаное дно. И скалы, уходящие прямо в океан. Примерно час езды на лодке, и мы оказываемся в невероятно живописном месте. Я даже не знаю, с чем это можно сравнить. Это даже на Мальдивы не похоже. Вы знаете, даже бирюза воды, вот бирюзовый цвет, дальше там синий, это даже на Мальдивы не похоже. Вот это, кстати, пляж. Туда нельзя высаживаться, потому что там черепахи откладывают яйца. И в целом все это заповедник. Вот так все это смотрится. Только наша лодка, вообще никого нет. И где-то здесь мы сейчас будем погружаться. Как только погружаешься, сразу понимаешь, почему это место считается одним из лучших рифов на планете. Blue Corner – это целый подводный мир, который захватывает с первых секунд. Повсюду мелькают косяки ярких тропических рыб. Среди коралловых рифов прячутся морские черепахи, а чуть выше, в толще воды, неспешно плывут акулы. Жизнь здесь кипит, и кажется, что каждый метр пространства наполнен движением. Но самое впечатляющее – это ощущение бескрайней синевы, когда под тобой открывается резкий обрыв в бездну океана. Вокруг проплывают барракуды, гигантские рыбы-наполеоны и другие невероятные создания, которых я никогда раньше не видел. Когда находишься под водой, создается ощущение, будто ты оказался среди инопланетных существ в космосе. Гравитация теряет свою силу, движения становятся плавными и невесомыми, а вокруг бескрайнее пространство, наполненное жизнью. Это похоже на открытый космос, но вместо звезд вокруг кружат морские существа, такие же загадочные и завораживающие. Тем временем я нахожусь на лодке и офигеваю от волн. Как они вообще там давят? Вода гуляет, лодку качает, а ребята внизу спокойно исследуют подводный мир. Кстати, если ехать на погружение в сопровождении, это стоит $88. За эти деньги у меня есть снорклинг-оборудование, можно наслаждаться видами и ждать, когда дайверы вернутся на поверхность. Мы с капитаном внимательно следим за водой, гадая, где появятся наши ребята. Когда дайверы всплывают, они надувают специальный буй, и он резко вылетает из воды, как пробка из бутылки. Это знак, что пора их забирать. Какая красота, пипец, ребята, там акулы, черепахи. Это что-то какой-то невероятный, знаете, космос был. Обед по расписанию. Смотрите, какие красивые бенто-боксы. Подписаны, так открываешь. О, рис, чикен, омлетик. Здесь какая-то местная травка. Очень выглядит аппетитно. Полное обмундирование. Ну, давай. Следующее погружение отправляет нас в гости к мантам, туда, где они живут и кормятся. К мантам мы подбираемся не спеша, медленно, без лишнего шума, опускаемся на дно и двигаемся к месту встречи. И вот мы стоим на дне, затаив дыхание в ожидании. Вода вокруг спокойная, течение мягко покачивает нас, и вдруг она приходит.
Вода, конечно, такая прозрачная. Просто нереальная. Чтобы увидеть Палау во всей красе, нужно обязательно полетать на самолете. Это одна из самых дорогостоящих поездок. И вот наш самолет, и мы в нем будем абсолютно вдвоем. Все, больше никого нет. Потому что маленький, туда много людей не помещается. И увидим самые красивые места Палау с воздуха. Елизавету мы пускаем первую как кошку в новую квартиру. Здесь самолет. Все, она сзади будет. А мы с товарищем пилотом будем на передних сиденьях. Вот таким образом все это смотрится. В наушниках я даже не слышу, что вам говорю. Вот так вот. Только слышно. Все, мы запускаем винты и вперед. Даже страшновато немного. О! Это вообще улет в прямом смысле слова. Внизу разбросаны сотни маленьких зеленых островов, словно рассыпанные по океану драгоценные камни. Бирюзовая вода окружает эти кусочки суши, образуя сотни лагун, заливов и коралловых рифов. Цвета меняются от глубокого синего до прозрачного лазурного. Это там, где вода совсем мелкая и песчаное дно отражает солнечный свет. С высоты особенно видно, как природа создала этот уголок мира совершенным. Никаких высоких зданий. Только бескрайний океан, зелень джунглей и белоснежные песчаные косы. Здесь все кажется нетронутым, диким, идеальным. А вот и визитная карточка Палау. 17 островов. Именно этот открыточный вид нас заманил в такую даль. Эти острова – символ Палау. Тот самый пейзаж, который запоминается навсегда и делает архипелаг одним из самых красивых мест на планете. В общем, если на Земле и есть рай, то он выглядит именно так. Ко всему вышесказанному даже и добавить нечего, ребята. Это что-то невероятное. Это вот тот Палау, который мы видели перед тем, как сюда отправиться. Смотрели фотки в интернете. И сейчас мы увидели собственными глазами все это. Это было великолепно. Боже. Стоит каждого потраченного доллара, да? Вообще, как красиво сверху, столько островов, они такие мохнатые. Вот действительно Палау сверху. Но это супер страна, ребята. Пишите в комментариях. Обязательно поставьте лайк, если вам понравилось. Второй вариант проживания для тех, кто побогаче. Здесь уже стоимость начинается от $200 за одну ночь. Ну, собственно, мы заселились на пару дней, и нам самим посмотреть, и вам показать. Ну, конечно, уже здесь, знаете, дорого-богато. На берегу такой живописной бухты, лагуны. То есть на горизонте не видно океана, видно только эти вот зеленые скалы, белоснежный песочек, как муха. И ты, получается, здесь купаешься в тихой водичке. Потому что волны сюда не доходят. Посмотрите, какая бирюза, какие оттенки. Какой-то тропический рай. Здесь же прямо на берегу находится ресторанчик. Ну и из отеля вот сюда до пляжа идти, ну, наверное, 4 шага делаешь, все, ты уже купаешься. На территории отеля, прямо на газончике, мы с вами видим 2 касаток. Касатки искусственные, а вообще это субмарина. Субмарина подводная, получается, подводная лодка в виде касатки. То есть сюда каким-то образом, видимо, залетаешь, и можно посмотреть подводный мир. Но это не для меня. Я тут смотрел как-то новости, когда расплющил этот батискаф. Не-не, я в этом не участвую. Ну и само собой, за $200 не могло быть отеля без бассейна.
он здесь имеется. Ну и, конечно же, знаменитая раковина, которая находится на дне океана, здесь буквально рядом с берегом Палау. Везде их устанавливают. И в хвост, и в гриву просто эксплуатируют. Добро пожаловать в стандартный номер этого отеля. Значит, здесь у нас сразу же раковина с зеркалом, фен, туалетная зона, вот такие мягкие полотенчики, стоечка специальная, и душевая кабина, гель, шампунь, эти японские знаки, посмотрите, потому что рядом Япония, все из Японии, все вот это вот раковины, краны, все из Японии привозят. Дальше мы на это бархатистое полотенце наступаем и попадаем в спальню. Нас встречает слева шкаф, здесь такая а-ля рабочая зона, в этой рабочей зоне имеются... Так, это халатики, я так понимаю. Раз халат, два халат. Здесь чайник, кофе, чай можно себе сделать. И здесь холодильник. Получается, 2 воды включены. Надеюсь, что их каждый день приносят. Но все это красивенько, миленько. Опять же, смотрите, японский кондиционер. Дует очень мощно. Японские технологии. И такая красивая, уютная зона, как будто бы дома. Цветочек поставили. Так. Тут можно свою фотографию в рамочку положить. Ну и, собственно... Колени сильно сломал. Не, я аккуратно прыгнул просто, чтобы кровать не сломать. Колени-то не вообще нормальные. Телефон, пожалуйста. Но самое главное, это что? Вот оно. Выходишь сюда, открываешь дверку и посмотрите. Вот. Знаете, что это? Это Тихий океан, ребята. Тихий океан. Мы живем на берегу Тихого океана. Можно купаться прямо там. Прямо здесь коралловый риф идет. И внизу, как видите, бассейн. Но отсюда лучше туда не прыгать, можно разбиться. Такое ощущение, что мы в этом отеле живем абсолютно одни. Вот буквально пару мужчин. Все. Весь пляж этот маленький в нашем распоряжении. Какая вода теплая, она настолько теплая. Вода кайф. Вообще, я такой воды в жизни не испытывала теплой. И она такая чистая, такая прозрачная. Но здесь совсем маленькая территория пляжного такого, да? Ну, чтобы по песочку ходить буквально на дне, да? закуточек. А остальное все уже сразу начинаются камни, кораллы. Кораллы. Класс. Ну, для купания другие места предназначены. А так в целом вот достаточно. Зашел, пожалуйста, покупался, освежился. Можно маску причем надеть. Мы туда отправиться и посмотреть здесь подводный мир. Прямо у нас в отеле можно взять себе каяк за $22. Естественно, мы не могли его не взять. Лиза загружается, отправляется. Сейчас ее сверху хочу на дрон снять красиво, а потом мы вместе с ней поплаваем. Самое главное, что для таких вот покатушек не нужен никакой пермит. Не нужно платить $100 даже. Можно просто здесь покататься. Можно сказать, почти бесплатно. Это такой лайфхак прям. И, кстати, каяки можно арендовать только если вы живете в этом отеле. То есть, если вы придете из другого отеля, то арендовать каяк уже не получится. А этим временем уже сгоняла обратно за Виталиком. И мы отправляемся на романтическую прогулку только вдвоем по этой бухте. Вода нереально красивая, прозрачная, видно дно. Сейчас еще скоро будет отлив, то есть будет еще мельче. Такие зеленые, пышные острова. Виталик очень любит спорт. И вот каяки — прекрасная возможность прокачать себе и спину, и руки. Внимание, внимание!
вы прибыли на конечную точку. Это рай. Пиу-пиу. Каяк вот так бросили. Классно, что у нас есть маски с собой, свои собственные. И можно взять и вот так вот пойти купаться. Снорклинг у отеля бедненький. Всего несколько рыб плавают среди коралл. Но мы никак не ожидали увидеть на дне кусок старого самолета времен Второй мировой войны. Прямо здесь, около отеля, артефакт истории, забытый временем, покоится в толще песка. А при заселении в отель нам даже об этом не сообщили. Видимо, для них это не представляет никакой ценности. На острове не так много отелей, у которых есть пляжи. Да и вообще, в принципе, здесь большая проблема с пляжами, где можно покупаться прямо рядышком с островом. Поэтому все в основном берут такие поездки на лодках и выезжают в открытый океан. Но все-таки такие вот места есть, куда могут и туристы приехать, и местные жители сюда прямо на машинах приезжают. Как видите, есть столик, здесь расположился и просто купаешься вот в такой вот заводе. Там вроде бы даже коралловые рифы есть. А я с собой взял трубку, маску и хочу вам показать. Отправляем человека смотреть подводный мир. Вау, ну какая вода. Вода чистейшая. Запускаю камеру, погнал. Здесь еще рядом машины проезжают, так смотрят, как здесь люди купаются и кайфуют. Вообще, наверное, не очень, потому что работы едут, и ты такой здесь купаешься. Прям так и хочется заехать, занырнуть. Воу, это же Василий вернулся со снорклинга, ну чё там? Но если учесть, что это просто какая-то заводь, здесь машины ездят, вообще рыбок очень много, кораллы в целом есть. Даже рыбку-триггер видел, которая опасная. Эти ракушки, вообще много всего. Да? Ну, как знаешь, если ты вообще из деревни, грубо говоря, в ней жил 20 лет и первый раз оказался здесь, ты будешь... Это мы такие уже избалованные, конечно, этими океанами, но в целом прикольно. И такая теплая вода. Посмотрите, какой рай, ребят. Да, вообще нереально. Прикинь, это просто какой-то пирс сделал. Причем здесь люди прям на ступеньках лежат, загорают. Смешно так. Кроме таких бухточек, также встречаются места вдоль дороги, которые и пляжами не назовешь, но при желании можно остановиться и искупаться. Посмотрите, как далеко простирается прозрачная бирюза. Мы снова были поражены необъятными просторами Палау. Такого не видели нигде в мире. Огромное, масштабное подводное песчаное поле. На Палау предлагается примерно 6 основных экскурсий. Вы, наверное, уже поняли, что все самое красивое, самое такое неизведанное находится именно под водой. Поэтому у нас очередной день и очередная поездочка на острова. Кстати говоря, для поездки на острова, они называются Rock Islands, нам нужен пермит. Этот пермит делается на 5 дней и стоит он $50 на одного человека. А отправляемся вот на такой длинной лодке. В первый раз она была покороче. Это такая самая популярная, получается, поездка. Кажется, мы все это уже видели. Просто, ребята, Milky Way – это место, которое совпадает, единственное место, которое совпадает на всех экскурсиях. Ну, согласитесь, классно. А прикиньте, если каждый раз мы омолаживаемся на 10 лет. Это я приеду младенцем домой? Смотрите, как классно. И все мажутся. Это самое любимое развлечение людей. Какая вода теплая, какое прекрасное времяпрепровождение. Очень весело, и все прям с удовольствием мажутся глиной. Самое время прыгнуть в бесконечность озера. Точнее, это даже не озеро, это как заводь, но с потрясающим цветом воды.
знаю, видели ли вы где-нибудь такой цвет воды. Я вижу впервые. И чтобы столько было бирюзы, вы посмотрите на это, ребята. Вот только ради этого места, вот ребята машут, все доброжелательно улыбаются. Только ради этого места стоит прилететь в Палау. Или на Палау. Вообще и так получается. В страну в Палау, на остров Палау тоже подходит. Неотъемлемая часть всех экскурсий – это, конечно же, снорклинг. Первое место для снорклинга – это Rose Garden. Должно быть очень красиво. Набор для снорклинга стандартный. И Виталик отправляется первый. Вода вообще чистейшая, такая красивая, классная. На Палау есть уникальное место. Это озеро Медуз. Так и называется, Jellyfish Lake. И находится оно посередине островов, вот этих Rock Islands. Сюда нужен отдельный пермит, то есть отдельное разрешение. Стоит $100, это на человека, помимо экскурсии. Прикиньте, то есть и все говорят, что медуз осталось очень мало. 1, 2, 3 медузы. Из всей группы нашей всего 1 человек ездил на это озеро. А буквально десятилетия назад это место было переполнено этими удивительными существами, которые плавали в воде, не беспокоясь о присутствии людей. В то время вода была густой от медуз, и они составляли неотъемлемую часть подводной экосистемы. Плавать среди них было как оказаться в необычном мире. Прозрачная вода, а повсюду кружились мягкие, почти невесомые создания. Многие туристы приезжают на Палау ради этого озера. И вот такая фотография была сделана 20 лет назад. Здесь 2 типа медуз водятся. Одна золотая медуза и так называемая лунная медуза прозрачная. И он говорит, что можно увидеть несколько вот таких вот прозрачных, и вообще одна медуза на все озеро golden. То есть они вымерли из-за того, что температура воды повышается, из-за того, что люди пользуются кремами солнечными от солнечных ожогов, и озеро вымерло, медузы тоже. Кстати, на Палау запрещено пользоваться обычными солнцезащитными кремами. Здесь продаются специальные средства, которые не вредят окружающей среде, с пометкой Coral Friendly. Поездку включен, конечно же, обед. Сегодня у нас вот такие бенто-ланчи. Знаете, как в Японии любят вот такие вот разные штуки. Риса, естественно, очень много. Есть макарошки с грибами, курочка, какой-то омлетик, кусочек апельсинки. Сейчас будем наслаждаться. В наборе даже был соевый соус. Вообще прикол, конечно. Вот так вот выливаем. И палочки. Причем деревянные, никакой пластмассы, кроме вот самого бокса. Рис, кстати, очень вкусный. Этот рис используется для суши. Еще тут креветка целая. Коротко о погоде на этих райских островах.
Вот только-только светило солнце, мы вкусно поели, полетали на дроне. Все, смотрите, уже пришел мощный ветер, волны и дождь закапал. И, видимо, сейчас начнется проливной дождь. Надо уматывать скорее под деревья. После обеда мы еще целый час плавали. Просто нереально. Посмотрите на эти цвета воды. Просто космос. От глубокого синего до такого лазурного, бирюзового. Здесь акулы, очень много рыбок. Так красиво, ребят. Немножко ребенок плачет. Ну, так бывает. Видите, даже с детьми ездят на эту экскурсию. Очень так нравится, просто нереально. И такое размеренное время получается. Здорово. Вообще супер. По дороге на следующий снорклинг мы остановились у природной достопримечательности. Вот такой вот скалистой арки. Четвертый снорклинг подряд, ребята, за день. Конечно, сил уже не осталось, если честно, но кораллы шикарные. Все целые, не разрушенные, огромное количество рыбок. И вот финальный снорклинг. Здесь затонувший корабль времен Второй мировой войны. И все это в таких живописнейших бухтах с кристально чистой водой. Просто шокированы каждый раз. Как красиво. Во время Второй мировой войны более 60 японских кораблей были потоплены вокруг Палау. И вот один из них. Огромный корабль. Четко просматриваются его каркас, трубы, трюм и металлическая обшивка, которую уже захватили кораллы и рыбы. Корабль лежит на боку и даже виден огромный винт. Во время Второй мировой войны Палау и другие острова Тихого океана играли важную роль, поскольку они были идеально расположены для защиты уже оккупированных регионов Юго-Восточной Азии. Эта война за господство в этом районе между американцами и японцами велась в основном в воздухе. Японцы проиграли воздушное сражение, а их флот, состоявший из военных и транспортных судов, остался без защиты и оказался уязвимым для атак сверху. Американцы провели серию авиаударов по японскому флоту, и в результате на Палау было потоплено огромное количество японских кораблей. А во время воздушных боев в море были потеряны самолеты с обеих сторон. Кстати, один из самых популярных, Jake Seaplane, доступен для дайвинга и неплохо сохранился. На островах Палау особо питаться нечем, и поэтому и местные жители, и туристы очень любят ракушки. И вот мы пришли в один из ресторанов, ребята. Как видите, здесь вот такие вот ракушки. Вот. Достаются. Она, видите, живая, такая вот ракушка. Вон, видите, водичка потекла. Мы сейчас ее отдадим шеф-повару, и он ее должен очень вкусно приготовить. Капец тяжелая. Ресторан называется Зигу, ресторан японской кухни. И сейчас пока еще не вечер, солнышко не село. Как видите, все места свободны. Идеальное время отведать ракушку и вам показать. В этом ресторане ракушку готовят двумя способами. Жарят и делают сашими. Как видите, нам принесли первую партию, это сашими. То есть там внизу лед. Я так понимаю, что не так много, да, мяса-то оказывается. Ракушка была огромная. Я вот себе тут наливаю, видимо, соевый соус японский. Ну давайте попробуем. Вот так все это нарезали.
И сейчас такая же маленькая порция будет жареная, я расстроюсь. Я думаю, там столько мяса будет много, целый килограмм. Может, ни на что не похоже, я не понимаю, что это. Какая-то морская редиска, что ли? Как будто реально какая-то морская редиска. То есть я полностью отдаю себе отчет и понимаю, что все это белок, да? Но вкус необычный. Как будто морская какая-то редиска, замиксованная с осьминогом и еще с какой-нибудь устрицей. И все это перемешано и сделано вот такое вот мясо. Вот оно, сашими. Потому что, ну, необычно. Как бы заказывал бы я такое блюдо специально еще где-нибудь быть там прям в Японии? Наверное, нет. То есть нестандартный вкус, непривычный нам, но попробовать стоит. Моя очередь. Реально морская редиска. Вкус очень необычный, правда. Такая консистенция интересная. Когда редиска замаринованная немножко с морским оттенком. Ну а жареная подается уже с овощами, как мы поняли. Вот кусочек, вот. Это все перемешано. Здесь листья капусты, какие-то другие овощи. Так как-то повкуснее, что ли, даже получается. Жареное все. Ну, для разнообразия окей. Но как бы по цене, ну, сами понимаете, да? Такое каждый день есть не будешь. Я согласна, так как будто бы немножко повкуснее, но когда она приготовлена, пожарена, она становится жестче. То есть как кусок такой резинки. То есть там она была такой консистенции, как редиска, а здесь, получается, она очень маленькими кусочками нарезана, но жеваться тяжелее, она почти не жуется вообще. А так как эти знаменитые ракушки здесь все повсеместно едят, то по улице идешь и, пожалуйста, можно легко вот такую вот порцию увидеть. Кто-то очень вкусно покушал. Ребят, безусловно, это шутка. Конечно же, здесь на Палау есть еще и другие ресторанчики, где готовят не только ракушек. Есть также ресторанов очень много японских, суши, рыба. Есть рестораны с филиппинской кухней, что-то похожее, да, чикен адобо готовят, американская кухня. В общем, получается такая смесь. Что интересно, ресторанчики работают примерно с 10-11 до 2, потом они закрываются, у них сиеста, и открываются уже после 5 вечера. Можно готовить самостоятельно, покупать продукты в магазине. Стоимость здесь выше среднего, например, пачка из 12 яиц $6. Ну и в целом все продукты там 3, 5, 6 долларов за один продукт. И тут не маленькие лавки, а полноценные огромные супермаркеты со всеми необходимыми товарами. Кстати, в магазине нет пластиковых пакетов, а есть вот такие, с обратной стороны которых изображена визитная карточка Палау, 17 островов. А в некоторых магазинах даже вот так вот крабы жестоко связаны. Посмотрите, вот посмотришь ему в глаза, это пипец. Возможно, он просит меня, типа, освободи меня. Вот он смотрит, понимаете? Жесть, конечно, зрелище такое. А мы все это едим с вами. На Палау также внимание уделяется переработке мусора, а именно старых автомобилей и шин. На этом острове прекрасно абсолютно все. Даже свалка автомобильных шин очень аккуратно сложена возле дороги и никому не мешает. Даже хочется с ней сфотографироваться. Короче, здесь весь металл прессуется и в Тайвань его отправляют. Видимо, там оно перерабатывается, да? И, возможно, из него новые автомобили делают, компьютеры. Have a good day. Милая, видите, улыбчивая. Вот яркий пример мощной прессовки алюминиевых банок из-под кока-колы и пива. Смотрите, как получается. То есть вот такие вот кубы, да? Смотри. О, смотри. Видала? И отправляется в Тайвань на переработку. Обалдеть. Несмотря на то, что Палау окружен невероятным подводным миром, здесь все равно имеется аквариум. Но раз уж мы так далеко улетели,
буквально край земли, мы просто обязаны в него сходить. Аквариум Палау разделен на несколько тематических зон, каждая из которых отражает уникальные аспекты местной подводной жизни. Это, конечно, не дубайский океанариум, но познакомиться с разнообразием подводной жизни и составить представление о ней можно. Даже можно увидеть древний морской моллюск наутилус. Здесь аккуратненько можно потрогать морскую звезду. Они лежат в таком небольшом аквариуме. Тихонечко прикоснуться. Ну, конечно, видели мы звезд и побольше, но все равно очень приятно, что что-то разрешают потрогать. Покидая Палау, мы увозим с собой не только массу ярких воспоминаний, но и самый милый штамп в мире в виде медузы, а внутри виден традиционный домик Баи. Этот штампик стал символом всего, что мы увидели на Палау. Он отражает уникальную атмосферу острова от завораживающих подводных погружений до повседневной жизни местных жителей. Палау – удивительное место. Мы счастливы, что удалось здесь побывать. Увидеть необыкновенную нетронутую природу, исследовать затонувшие корабли времен Второй мировой войны и погрузиться в подводный мир, наполненный яркими кораллами и экзотическими рыбами. Палау оставляет незабываемые впечатления и напоминает, насколько удивителен наш мир. Поставьте сочный, мощный лайк, если вам понравился этот экзотический выпуск. Подписывайтесь на наш канал и на наши другие социальные сети, и увидимся в следующих выпусках. Пока-пока!